Добрый вечер, друзья, в сообществе деловых людей. Христиан, и мы очень рады вас видеть. Ну что же, давайте начнем представлять наше сообщество. Начну с себя. Моя фамилия Астахов, зовут Алексей. Я предприниматель из России, из Москвы. Занимаюсь онлайн-бизнесом. И также я люблю, вернее, не я, а наша команда проводит такие онлайн-встречи. Один я не в состоянии это сделать. Вот у нас 5 или 6 человек здесь команда. Поэтому мы представляем международное сообщество деловых людей-христиан. Что же это такая за организация, которая собирается каждую неделю и собирает людей из разных стран мира? Для какой цели? Вы знаете, эта организация возникла порядка 70 лет назад. Предпринимателем из Армении Демосом Шикарьяном была создана. И он, будучи человеком, жизнь которого радикально изменилась, всегда переживал, что мужчины-предприниматели очень заняты, и что у них нет отношений с Творцом. Вообще, они просто заняты своими делами, и у них куча проблем. Вы сами, наверное, знаете, что деловые люди испытывают массу трудностей, массу проблем. Особенно сейчас, в кризис, в пандемии. И это видение заключается в том, что деловые люди, а вот мы обычно проводим в ресторанах, но из-за пандемии ушли в онлайн, скоро будем продолжать снова в ресторанах, собираются и делятся своими историями жизни. То, что с ними происходит на работе, в бизнесе, в семье, в личной жизни, и как их жизнь радикально изменилась после встречи с одной удивительной личностью. Сегодня не будем что-то продвигать или продавать, или просто общаться, но мы приглашаем специальных спикеров, таких же, как мы, предприниматели из разных стран мира, которые рассказывают истории, реальные истории своей жизни, как их жизнь радикально изменилась. Как встреча с этой личностью позволила выйти из кризиса, восстановить семью, кому-то поправить свое здоровье, а кому-то просто остаться в живых. Потому что я не знаю, как у вас, но половина нашей команды, наверное, скорее всего, не могла бы присутствовать здесь сегодня, если бы не эта удивительная личность. Итак, друзья, добрый вечер всем. Зрителям на Фейсбуке особенный привет. И сегодня у нас совершенно удивительный, необычный спикер. Я хотел бы особо поприветствовать нашего друга, международного директора Adonep, господина Серджио Рапоса. Это мой близкий друг. Dear brother Sergio, we're very glad to see you. God bless you. И это человек, который всегда поддерживает, всегда приглашает, помогает нам во всех вопросах. Такого спикера вы вряд ли услышите даже за деньги и даже за большие деньги. Это не просто реклама, это правда. И перед тем, как представлю спикера, я хотел поблагодарить нашу член команды, предпринимательницу, удивительного человека, Яну, как раз из Португалии, которая согласилась сегодня. Это не переводчица, замечу, я хочу сказать, она никакого отношения к переводчице не имеет. Она предприниматель из сферы туристического бизнеса, но сегодня она согласилась, как член нашей команды, помогать как переводчик. Поэтому большое спасибо, Яна. И хочу представить нашего сегодняшнего спикера. Это основатель и SEO BRASCA International Trade Group, крупные оптовые международные поставки товаров, кандидат в мэры города Маринга, штата Парана, международный спикер в Америке, в Европе, в Южной Америке, юрист, профессор университета и региональный директор сообщества Adonep в Бразилии, в котором находится 1500 отделений, семьянин, муж и отец 2 прекрасных сыновей. Доктор Роджерио. Rogério, muito bom dia, Cipresi. Bem-vindo aqui hoje. Estamos muito contentes de ter a sua presença hoje cá. Boa noite para vocês, é um grande prazer estar aqui com vocês, poder compartilhar um pouco da minha história de vida com a Adonep nesta noite. Добрый вечер всем, дорогие друзья. Для меня большая честь быть сегодня здесь с вами и поделиться немножечко своей жизнью и рассказать о сообществе деловых людей. Apesar de que aqui nós estamos no início da tarde, numa tarde de verão aqui no Brasil. Да, сейчас в Бразилии у нас только начался день, и у нас лето на дворе. Bom, eu sou advogado, como foi dito, moro em Maringá, no sul do Brasil, mas eu nasci, na verdade, em uma família muito pobre. Я на самом деле адвокат, как меня здесь и представили, родился на юге Бразилии, а вообще я родился в очень бедной семье. Eu sou filho único e o meu pai, que faleceu no ano passado, ele era o filho mais novo, aliás,
de uma família com 9 irmãos. Я единственный сын в моей семье. В отличие от моего отца, он, к сожалению, скончался в прошлом году, но их было 9 братьев и сестер. E o meu pai teve 9 irmãos, só que a mãe dele teve 4 maridos diferentes. Então, eram 9 filhos com 4 pais diferentes. Да, хотя их было 9 братьев и сестер, но его мама, у нее было 4 мужей, поэтому представьте, да, все, можно сказать, братья и сестры были от разных отцов. E então, o meu pai, na verdade, ele não teve, aliás, uma boa formação sobre família, e aquilo que ele aprendeu no meio da família dele, ele trouxe para a minha família. A diferença é que nós éramos poucos, porque eu sou filho único. Это, конечно же, сказалось на воспитании и ценности семье моего отца, потому что он никогда не видел на самом деле, да, что такое семья по-настоящему, так как вот было 4 мужей. И поэтому он также это передал потом уже в мою семью, хотя я всего лишь был единственный сын. E o meu pai teve uma vida muito difícil, porque ele nunca pôde estudar. Meu pai era analfabeto. Quando meu pai queria tomar conhecimento do noticiário, eu tinha que ler os jornais para ele, porque ele faleceu sem aprender a ler. Мой папа был вообще человек очень необразованный, он даже не мог читать газеты и просил меня, чтобы я ему прочитал, когда он хотел какую-то знать информацию, новости, и так он и умер необразованным. É importante eu explicar isso para vocês, porque é o contexto da minha vida, porque eu quero mostrar para vocês como a minha vida mudou perto daquilo que era quando eu era criança. Для меня это очень важно рассказать вам историю моей жизни, откуда я начал, потому что она поменялась, но все началось из такой семьи. A minha infância foi de muita pobreza. O meu pai era trabalhador braçal e ele acabou também se envolvendo com álcool. Ele ficou viciado em álcool, era alcoólatra. И мой отец, и вообще моя семья была очень бедная. Отец работал, подрабатывал, можно сказать, разными способами, да, как-то зарабатывал на жизнь, но самое страшное, что он еще и был алкоголиком. Nós passávamos várias semanas na nossa casa sem água e sem luz, porque não tínhamos dinheiro nem para pagar as contas básicas e garantir o fornecimento de serviços básicos da nossa casa. Бывало, что неделями мы в нашем доме были без света, воды, потому что у нас не было денег оплатить счета, базовые счета. E além de se envolver com álcool, meu pai se tornou uma pessoa muito violenta. Ele espancava minha mãe e já tentou matar a minha mãe por mais de uma vez. Помимо того, что он был алкоголиком, он еще стал издеваться и над моей матерью, даже пытался однажды ее убить. Он стал очень жестоким. Era comum, quando eu era criança, encontrar meu pai com uma arma de fogo, com um revólver na mão, me dizendo claramente, inclusive, que ia matar minha mãe. Eu passava uma noite toda chorando, pedindo para que o meu pai não a matasse. И были такие дни, когда мой отец просто доставал револьвер, да, оружие, у него был пистолет такой, и он мне говорил, что я убью твою маму, убью, и я потом просто nочами не спал, рыдал, да, и просил, только не убивай маму. Então foi nesse ambiente que eu cresci, e o resultado disso foi que eu me tornei uma criança depressiva. И именно в такой обстановке я рос, я стал очень депрессивным ребенком. Quando eu me tornei adolescente, com 12 anos, aquela depressão que eu carregava, ela se somatizou, se manifestou no meu corpo e eu fiquei muito obeso. И когда мне было 12 лет, из-за того, что я жил в постоянных стрессах, этот стресс и депрессия стали выходить на физический уровень. У меня стал появляться лишний вес. Além de depressivo, eu me tornei muito solitário porque eu passei a ter muita vergonha do meu corpo. И помимо того, что я был депрессивный, я также еще очень много находился один в одиночестве, потому что я стеснялся своего тела. A obesidade, ela acabou me ocasionando uma série de problemas de saúde e a gordura se acumulou na região do meu peito e aquilo me causava muita vergonha. Eu era um adolescente que vivia muito solitário
porque não tinha coragem de ter convivência com outros adolescentes. И этот лишний вес, он, во-первых, способствовал, что у меня появилось очень много болезней разных, и особенно лишний вес концентрировался вокруг моей груди. И мне было просто стыдно, как подростку, общаться с своими ровесниками из-за моего тела. Поэтому я проводила очень много времени в одиночестве. Quando eu tinha 14 anos de idade, inclusive, eu tive que fazer uma cirurgia e toda a parte do meu peito foi retirada e reconstruída na sala cirúrgica. Когда мне было 14 лет, мне даже сделали операцию вокруг груди, да, убрали лишний вот этот вес, лишний жир, который был, и именно все это просто, можно сказать, заново, да, сделали, выкроили меня. E junto com isso, a situação da minha família cada vez pior. Eu via que entre meu pai e minha mãe não existia mais relacionamento nenhum, e meu pai cada vez mais alcoólatra e violento. Помимо этого, я заметил, что отношения между моими родителями только ухудшались, то есть у них уже не было никаких отношений, а отец продолжал пить и становился все более жестоким и агрессивным. Na primeira oportunidade que eu tive, eu saí da minha casa e fui morar em outra cidade sozinho. Как только у меня появилась первая возможность, я просто ушел из дома и переехал в другой город. Fui tentar estudar para tentar ter uma vida diferente daquela que eu tinha com a minha família. И я пытался учиться, чтобы добиться другой жизни, не такую, как я видел в моей семье. No começo, eu tive que morar em uma casa onde eu dividia um único quarto com 8 pessoas. И первый дом, где я жил, это была комната, и я ее делил еще с 8 человеками. Я E еще eu não, 8. e eu não tinha dinheiro também para comer todos os dias, então eu comia um dia sim e um dia não. E durante a noite eu procurava frutas pela rua para poder comer. А на тот момент у меня даже не было денег, чтобы купить себе еду каждый день. Были именно дни, когда один день я ел, другой нет. Ел, нет. А по ночам иногда я выходил и в садах искал какие-то фрукты, чтобы хоть что-то поесть. E esse foi o período em que eu estudava me preparando para entrar na universidade, porque eu continuava tendo um foco, um sonho de entrar na universidade. И это был тот период, когда я подготавливался поступить в университет. Несмотря на всю эту обстановку, у меня был фокус, была идея, я хотел цель пойти и поступить в университет. Então eu não permitia que a dificuldade daquela situação me tirasse o foco, o desejo de mudar aquela situação, de transformar aquela situação. Então, mesmo comendo um dia sim e outro dia não, eu continuava estudando, me preparando para entrar em uma universidade pública, porque as universidades públicas no Brasil são as mais qualificadas. Несмотря на все это, моя цель именно была достигнуть, да, то, что я хотел поступить в университет, государственный университет, потому что там лучшее образование, и я не обращала внимания ни то, что я был голоден, да, что я был уставший, это была моя цель. Muitas vezes, aliás, eu ficava completamente sem dinheiro para comer e eu ficava pelas ruas procurando árvores e mangas. Não sei se tem manga na Rússia, né? Aqui no Brasil é muito abundante, pegando frutas e levando para casa, e era disso que eu me alimentava. Да, и как я говорила, у меня часто не было денег, и я ходил по улицам, так как у нас в Бразилии растет очень много манговых деревьев. Не знаю, растут ли у вас манго в России, но здесь их очень много. И я, по крайней мере, мог снять спелый манго и съесть. E eu estudava, eu tinha apenas uma calça para eu usar, que não tinha botão e zíper, e eu tinha que amarrar a calça com um cordão e colocar uma camiseta comprida para que a calça não caísse. На тот момент, когда я начал учиться, у меня были всего лишь одни брюки, да, одни штаны, и там сломалась пуговица, я даже не мог ее сделать, пришлось подвязываться веревкой и закрывать более длинной кофтой, чтобы этого не было заметно. Muitas vezes eu amarrava a calça com fio dental, não sei como se traduz fio dental, usava o fio dental para amarrar a calça e fazia do fio dental ali o suporte para que a calça não caísse. Да, иногда использовал резинку от трусов, да, чтобы так подвязаться,
И хотя бы, чтобы мои брюки не упали. Isso foi tão marcante na minha vida que hoje eu me casei com uma dentista. Да, на самом деле, вот я сейчас вспоминаю все эти случаи, да, и что я только ничем не подвязывался, в итоге я женился на женщине, которая врач, зубной врач. Они тоже там используют разные веревочки. Isso foi até eu conseguir entrar na universidade. Passei no exame admissional e comecei a fazer o curso de Direito, então, em uma grande universidade pública no sul do Brasil, onde eu moro até hoje, na cidade de Maringá. И вот так я добился своей цели, я поступил в университет на факультет юриста, юридический факультет, и это на юге Бразилии, и этот город, где сейчас и живу. Quando eu estava no segundo ano da faculdade, o meu pai teve súbito de uma violência muito forte contra minha mãe e os meus pais, naquela data, então, se separaram. Когда я был на втором году факультета, мои родители, их отношения стали просто ужасными, и они решили разойтись. E quando eu recebi a notícia de que meu pai tinha tentado matar a minha mãe novamente e tinha saído de casa, aquilo desenvolveu em mim ódio muito forte pelo meu pai. На почве всех этих скандалов мой отец попытался убить мою маму еще раз. И когда я об этом узнал, то во мне зародилась такая ненависть к нему, что просто не было предела ее. Na minha mente passava a minha vida toda a dificuldade da minha família e tudo como meu pai nunca tinha me ajudado para que eu pudesse estudar, para que eu pudesse mudar de vida, e todas as cenas de violência dele, e aquilo me fez odiá-lo fortemente. Я стал его обвинять именно в том, что он никогда ничего не сделал ни для меня, ни для моей учебы, да, для моей семьи. И эта ненависть росла изо дня в день все больше и больше. E nesse período meu pai saiu de casa e ficou muito tempo em um local desconhecido. В тот момент мой отец, он просто ушел из дома, где жила моя мама, и мы даже долго не знали ничего о нем, где он жил, где он находился. Quando eu estava no terceiro ano da faculdade, uma outra situação muito ruim aconteceu comigo. Когда я был на третьем году факультета, произошла еще одна очень нехорошая ситуация в моей жизни. Eu fui com uma equipe de amigos fazer doação de sangue. E quando saiu o resultado dos exames do meu sangue, foi constatado que eu tinha uma doença incurável. Дело в том, что я обычно всегда сдавал кровь, был как донор, сдавал кровь, и со своими друзьями мы пошли, как обычно, сдавать кровь. Мне, когда я получила анализы, диагнозировали, что у меня очень tijolая болезнь. É uma doença própria dos países tropicais, chamada doença de Chagas, que faz com que o coração inche, vai ficando grande até ele perder a força e parar. Это мне была диагностирована тропическая болезнь, она очень распространена вот в тропических странах, как моя. Эта болезнь провоцирует то, что сердце начинает увеличиваться в размере настолько, что оно просто потом перестает вообще функционировать, он раздувает сердце. E naquele momento, inclusive, foi constatado que o meu coração ele já tinha comprometimento de 50% dos batimentos do lado direito. И на тот момент, когда мне эту болезнь обнаружили, то диагностировали, что мое сердце, правая его часть, уже на 50% как бы бьется быстрее, чем должно было быть. Quando eu recebi esse diagnóstico, o pensamento que eu tive foi de que minha vida jamais seria uma vida normal. Pelo contrário, eu imaginei que minha vida seria sempre muito ruim. Когда я получил вот эту всю новость, это узнал, то на тот момент я подумал, что все, мне пришел конец, моя жизнь только будет идти на дно. Eu tinha tido uma vida até aquele momento com muita depressão, com muitos problemas de família, com muita solidão, e aí eu recebo então diagnóstico de uma doença incurável. Потому что до этого времени я жил в депрессии, были все эти семейные проблемы, этот излишний вес, и я получаю новость, что я болею болезнью, которая неизлечима, это был просто предел. E com o coração já comprometido. И сердце, которое уже действительно начало меняться, да, из-за болезни. Mas eu venho aqui para dizer que essa história não termina assim. Но я пришел сюда, чтобы рассказать, что эта история не заканчивается так. Com toda essa dificuldade, eu concluí a minha faculdade, terminei o curso de Direito. Со всеми этими трудностями я все-таки закончил университет, получил диплом юриста.
E logo depois que eu terminei o curso, eu fui convidado para participar de uma reunião muito parecida com essa reunião da Donep que está acontecendo agora. Как раз буквально только я закончил университет, мне пришло приглашение поучаствовать примерно в таком же собрании, как у нас сейчас, такой же встрече. E algo muito estranho para mim aconteceu naquela reunião, porque quando eu entrei lá, uma mulher que estava falando, que era a preletora da noite, ela parou a sua fala e me chamou em particular e conversou comigo. Для меня эта встреча показалась немножечко странной, необычной, потому что когда я зашел туда, одна женщина, она говорила, всем общалась с публикой, но когда я зашел, она перестала говорить и позвала меня к себе, и начала она говорить со мной. E ela começou a me contar a história de um homem chamado Saulo, que um dia teve o encontro com a pessoa viva de Jesus Cristo de Nazaré e toda a sua história mudou a ponto do seu nome mudar de Saulo para Paulo. И она мне начала рассказывать историю про Саула. Саул — человек, который встретился лично с Иисусом Христом, и его жизнь изменилась полностью с того момента, настолько, что даже он изменил имя и стал Павлом. E eu perguntei para ela o que aquela história tinha a ver comigo. Я спросил, а что эта история имеет общего со мной? E ela me disse que, do mesmo modo como a história completa de vida daquele homem até então chamado Saulo tinha mudado, se eu tivesse o meu encontro pessoal com a pessoa desse Deus chamado Jesus Cristo de Nazaré, toda a minha história também seria mudada. И она сказала, что таким же способом, как изменилась жизнь Саула после встречи с Иисусом Христом, твоя жизнь точно так же может полностью измениться, полностью, кардинально. Eu não quero que ninguém se sinta invadido com a minha história. Estou contando uma experiência pessoal minha que talvez sirva para a história de vocês. Да, я хочу лишь поделиться с вами этой историей, я не хочу чем-то, да, научить вас, я просто делюсь, как это было в моей жизни. Então, por isso eu peço licença para contar para vocês essa minha experiência pessoal. И поэтому, да, я даже прошу вашего разрешения, чтобы говорить об этом, да, сегодня здесь. O fato é que aquilo que me foi dito por aquela mulher naquela noite mexeu comigo. E naquele momento, então, eu tive sim o meu encontro pessoal com a pessoa de um Deus vivo chamado Jesus Cristo de Nazaré. То слово, которое она мне сказала, я потом начал очень много об этом думать, и действительно через какое-то время произошла личная встреча между мной и Иисусом. Eu descobri que era completamente diferente de tudo que eu já tinha ouvido falar a respeito dele. Descobri que era um Deus vivo que falava e que se importava comigo. Я на тот момент я действительно вообще воспринял по-другому и узнал совсем Бога с другой стороны, потому что до этого я слышал о нем, но совсем обратное, да, а здесь я увидел его совершенно другим. E quando estava terminando a conversa com aquela mulher, ela ainda disse algo mais. Ela disse assim, que a minha história de vida ia mudar de tal modo que até mesmo o meu coração seria trocado. Когда эта женщина говорила со мной, она мне рассказала эту историю про Саула, да, Павла, и именно потом она сказала, что посмотришь, твое сердце тоже полностью изменится. Ok, eu voltei para casa, nos primeiros dias nada aconteceu, mas então eu comecei a sentir um incômodo muito forte de que eu precisava resolver uma história da minha vida, que era a história com meu pai. После этой встречи я вернулся домой. Конечно, я думал, как я могу изменить что-то. И первое, что пришла мысль в мою голову, я должен сначала изменить историю с моим отцом, прежде всего. Eu criei coragem, peguei o carro e fui em busca do local onde meu pai estava morando e encontrei ele morando numa região rural aqui do Brasil. Я набрался храбрости для этого шага, взял машину и поехал в сельскую местность, где он находился, и нашел его. Encontrei meu pai morando numa situação muito difícil, muita pobreza, bebendo muito, muito depressivo, violento, e ainda assim eu tive uma conversa muito sincera com ele. Я обнаружил своего отца в таком состоянии, он был пьяным, агрессивным, жил в огромной бедности тяжелой, но я решил с ним поговорить, и у нас состоялся хороший разговор. E naquele momento eu olhei nos olhos do meu pai
e disse para ele que eu o amava, que ele poderia contar comigo, que eu iria ajudá-lo, cuidar da vida dele e que eu o perdoava por toda a história da minha vida. После нашего разговора последние слова, которые я сказал своему отцу, что я, несмотря на все, его очень люблю, я буду тебя, папа, всегда поддерживать, и я прощаю тебя за все, что вот было в моей жизни, и просто вот так мы поговорили. Foi uma conversa muito difícil, foi muito difícil para o meu pai, mas eu pude entender naquele momento também que ele não soube lidar com a própria história de vida, que ele também tinha uma frustração por ter perdido tudo que ele tinha na vida dele, que era eu e a minha mãe. На тот момент этот разговор и для моего отца был настолько тяжелым, потому что я понимал, что его история жизни, она очень tijolая. Он потерял все, потерял жену, потерял меня, его жизнь не состоялась. O meu pai faleceu no ano de 2020, mas seguindo ao meu lado os caminhos desse Deus chamado Jesus Cristo de Nazaré. Главное, это что мой отец умер в 2020 году, и все годы последние он шел рядом со мной и рядом с Иисусом. Depois disso, eu voltei para Maringá e comecei a trabalhar muito. Foi o início da minha carreira como advogado. A minha mãe, ela perdoou meu pai e ela está, nesse momento, passando por um processo de conversão. Eu continuo, eu tenho um ótimo relacionamento com ela, sempre tive, passei a cuidar da vida dela, só que ela está, nesse momento, passando por um processo de conversão e de entrega da vida dela para Jesus. Моя мама, она простила моего отца, она еще жива, только сейчас она именно становится по-настоящему верующей, то есть она в процессе верит в Иисуса и верю, что ее жизнь в его руках. После нашей встречи с ним я вернулся в свой город Маринга, и тогда я начал уже работать как адвокат и начал свою карьеру. E eu acabei ficando um ano sem ir no meu médico que acompanhava o meu coração. Так случилось, что я замотался, и почти целый год я не возвращался на консультации к своему врачу, который за мной следил за состоянием моего здоровья. E quando eu fui procurar o meu médico, descobri que ele não estava mais em Maringá. Tive que arrumar um novo médico para começar um tratamento novo do meu coração. Да, и когда я уже потом пошел в больницу, то узнал, что этого врача уже здесь нет, а его куда-то перевели. Мне нужно было теперь найти нового врача, который будет следить за состоянием моего здоровья. E quando eu procurei esse médico, eu contei para ele toda a história da doença que eu tinha já havia muitos anos, e o médico pediu que eu repetisse todos os exames para que ele tivesse o meu histórico no consultório dele. И так как это был совершенно новый врач, который стал меня вести, я рассказала ему историю всей моей жизни, болезни, да, так как это было долго, вся болезнь уже протекала, и он сказал, что нужно сдать все заново анализы, чтобы вся эта история клиническая была в его больнице, в его руках. Então eu fui fazer novamente o exame de sangue para constatar a presença daquela doença, e quando eu fiz esse exame, eu não esperei a consulta para ler o resultado. И мне пришлось заново сделать анализ крови, чтобы принести ему, показать, что в моей крови есть эта болезнь. И когда я получил результаты анализа, я даже не дождался, чтобы отвезти к врачу, а сам прочитал. E quando eu abri o resultado, eu constatei que lá estava escrito que aquela doença que a medicina dizia que não tem cura tinha desaparecido do meu corpo. Eu não estava mais com aquela doença. И когда я открыл конверт с результатами анализов, то я обнаружил, что та болезнь, о которой говорили врачи, что она неизлечима, у меня ее просто не было. Eu fiquei muito surpreso e fiquei muito emocionado de como estava mudando a minha vida a partir de um gesto muito simples, que foi a entrega da minha vida, o meu encontro, a minha declaração de que Jesus Cristo de Nazaré
era o Senhor e Salvador da minha vida. Меня это так удивило, так порадовало, да, и настолько во мне эмоций было много, да, что от того, что я произнес всего лишь такие простые слова, что я пригласил Бога Иисуса Христа в mою жизнь, и столько изменений началось в моей жизни от всего лишь таких простых слов. Eu tinha acabado de perdoar o meu pai e restaurar uma relação com ele, o que significava para mim recuperar a memória da minha vida inteira e, na sequência, eu descobri que estava curado de uma doença que a medicina considera como incurável. Представьте, да, после того, как я произнес эти слова, я встретился со своим отцом, перевернул, можно сказать, всю вот эту жизнь, да, с ним, попросил прощения у него, я его простил по-настоящему, и после этого я получаю результаты анализов, что у меня нет никакой болезни. Inclusive, o meu coração, que já não batia mais e que os médicos também diziam que era impossível ele voltar a bater, ele voltou a bater normalmente, como se não tivesse nenhuma sequela. Помимо этого, мое сердце начало функционировать как вообще самое новое чистое сердце, потому что после такой болезни все равно должен быть какой-то остаток сердца, все равно должно было биться быстрее часть его, но оно билось нормальное состояние, как совершенно здоровое, как будто у меня не было этой болезни. Eu pensei, meu Deus, que loucura que a minha vida está virando. Eu falei, será que tem mais coisas ainda para mudar na minha vida? E Deus falou diretamente comigo e disse, sim, tem coisas para mudar na sua vida, eu vou recuperar o seu tempo de solidão. Меня настолько радовали все эти изменения, что я был настолько счастлив и удивлен, да, и спрашивал Бога, Господь, да, уже столько всего произошло в моей жизни, неужели есть еще что-то, чем ты меня хочешь порадовать, чем ты меня хочешь удивить? И я явно услышал от Господа, что да, закончилось твое время одиночества. Foi então que eu conheci a Vanessa, a minha atual esposa, com quem eu me casei exatamente 9 meses depois do dia que eu a tinha conhecido. После этого, да, вот то, что я услышал, я познакомился со своей супругой Ванессой, и это произошло вот 9 месяцев, да, вот спустя после тех слов. Logo depois de 3 anos do nosso casamento, nasceu o nosso primeiro filho, Natan. 3 года после того, как мы поженились, родился наш первый сын, Натан. E quando o Natan estava com 2 anos de idade, a minha esposa também foi diagnosticada com uma doença autoimune e incurável. Когда нашему сыну было 2 годика, моей супруге диагностировали тоже неизлечимую аутоиммунную болезнь и говорили, что тоже ее невозможно вообще вылечить. E o médico disse que ela não poderia mais ter filhos em razão dessa doença. И врачи сказали, что из-за того, что у нее была обнаружена эта болезнь, она больше не сможет иметь детей. Eu falei para esse médico, falei, você não nos conhece. Nós entregamos a nossa vida para Jesus Cristo de Nazaré. Essa conversa não vale na nossa vida. Я сказал врачу, что, дорогой врач, вы не знаете нас, вы не знаете, кому принадлежит наша жизнь, да, мы знаем Иисуса и Христа из Назарея, Он может излечить и изменить всю жизнь. Ano depois que ela recebeu esse diagnóstico, nasceu o Josuel, nosso segundo filho. Год спустя, после того, как я была диагностирована данной болезнь, родился наш второй сын, Жозуэ. E aquela história de pobreza toda ficou para trás. Eu me tornei um profissional, um advogado conhecido na área em que eu atuo. Также хочу засвидетельствовать, что вся эта история, то, что я был из бедной семьи, бедность, нехватка, она также закончилась, потому что на сегодняшний день, да, я стал очень преуспевающим адвокатом. No momento de grande crise econômica do Brasil, eu fui responsável por fechar mais de 20 milhões de dólares de acordo com o governo brasileiro em ações judiciais comandadas pelo meu escritório. Как пример, что во времена кризиса у нас в Бразилии мой офис, потому что у меня есть свой адвокатский офис, контора, где работают, да, другие юристы, мы закрыли контракт с государством на 20 миллионов долларов. Ou seja, a minha história não mudou. Transformou-se completamente. É absolutamente diferente de tudo aquilo que aconteceu antes
de eu ter esse encontro, essa entrega para a pessoa viva desse Deus chamado Jesus Cristo de Nazaré. Это к тому, что моя история не просто поменялась, она радикально перевернулась во всех аспектах, во всех сферах после встречи с живой личностью Иисусом Христом. Eu me tornei uma pessoa muito mais chata, né, do que eu era. Хотя я стал, может быть, немножечко таким более настойчивым, чем я был раньше. Porque às vezes as pessoas reclamam de problemas na vida e eu tenho pouca paciência com as reclamações. Иногда некоторые говорят, что у меня нет терпения даже. Почему? Потому что люди очень любят жаловаться, а у меня нет времени слушать жалобы. Porque eu já fui depressivo, eu venho de família muito pobre e eu já tive doença incurável. E a minha história de vida é a prova real de que Jesus Cristo de Nazaré é o melhor negócio do mundo porque é ilimitado. У меня нет терпения, потому что я сам был человек, у которого была большая депрессия, я страдал болезнями, мне диагностировали неизлечимую болезнь, я был исцелен, но это все, вся бедность ушла, но это все благодаря нашему Господу Иисусу Христу. Только Ему. Ou seja, eu já passei por todos os tipos de problemas e hoje eu conheço vários países do mundo e tenho grandes negócios porque eu sei que Jesus Cristo de Nazaré é aquilo que assegura o resultado da minha vida. É claro que eu continuo tendo problemas, mas sempre diante de um problema, a gente sempre passa por ele e termina maior. Сегодня я уже путешествовал во многие страны мира, да, продолжаю также и по бизнесу, по делам. Это не значит, что у меня нет проблем. Проблемы есть, но glавное, что я знаю, кто их может решить. Он может решить любую проблему в любой сфере. Então eu quero encerrar dizendo para você que eu não sei como é que está a sua vida, mas eu quero garantir para você que a minha vida é prova viva de que para Jesus Cristo de Nazaré não existe limite nenhum. Se você tem algum problema, ele pode ser resolvido, e ainda que não tenha problema nenhum, a sua vida pode se tornar muito melhor. Я не знаю, в какой ситуации сегодня находитесь вы, я не знаю, есть ли у вас какая-то проблема, может быть, ее и нет, да, но главное, что Иисус, Господь, Он может решить, изменить всякую проблему, и даже если у вас нет проблем, Он может просто улучшить качество вашей жизни во всех сферах. Eu não tenho a menor dúvida de que aquilo que aconteceu na minha vida, muito mais ainda, de forma muito maior pode acontecer na sua vida. Я нисколько не сомневаюсь, что как Бог действовал в моей жизни и сколько Он чудес сотворил, что в вашей жизни еще будет больше чудес, чем в моей. Então, para encerrar de verdade, eu gostaria de fazer um convite para vocês. Eu gostaria que vocês, se pudessem, onde vocês estão, nos seus países, que vocês fechassem os olhos por um minuto e repetissem comigo as palavras que eu vou dizer. Я бы хотел пригласить вас сейчас, неважно в какой вы находитесь стране, в каком городе, я приглашаю вас закрыть сейчас глаза на минуту и просто со мной помолиться, произнести такие слова. Onde você estiver, feche seus olhos e repita essas palavras aí na sua casa, onde você estiver. Пожалуйста, там, где вы находитесь сейчас, закройте ваши глаза и повторяйте за мной. Senhor Jesus, Господь Иисус, eu te declaro e te recebo como o único e suficiente Senhor e Salvador da minha vida. я провозглашаю и принимаю Тебя моим единственным Спасителем. Perdoa os meus pecados. Прошу, прости мои грехи, Me lava com seu sangue e escreve o meu nome no livro da vida. очисти меня своей кровью и запиши мое имя в Твоей книге жизни. Espírito Santo, faça de mim a sua morada. Дух Святой, живи во мне. Em nome de Jesus, amém. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Foram exatamente essas as palavras que eu disse na noite em que eu aceitei Jesus Cristo como meu Senhor e Salvador. Это были именно те слова, которые я произнес на вот такой встрече давным-давно, на встрече с Иисусом Христом, и так вот изменилась моя жизнь. E foi a simplicidade dessas palavras que, ditas com fé,
ditas com consciência, transformaram completamente a minha vida, em todas as áreas da minha vida. И такие простые, совсем простые слова, которые вот мы сейчас произнесли, но со смыслом и, главное, с верой, они изменили полностью мою жизнь во всех сферах. Mudou a história da pobreza, a história da depressão, a história da doença. Nesse momento, talvez, era para eu já estar morto em razão de uma doença incurável. Изменилась история моей бедности, история моей депрессии, история моей болезни. Скорее всего, на данный момент я уже не был бы здесь, я умер от этой болезни, но все поменялось. Então, se você repetiu essas palavras com consciência, você entregou a sua vida para a pessoa do Deus vivo chamado Jesus Cristo de Nazaré. Если вы с верой сейчас произнесли эти слова, вы их осознали, то вас также ждут перемены с Иисусом Христом. Não se trata de passar a seguir uma pessoa específica e nem de fazer parte de nenhuma igreja. Não é disso que eu estou falando. Я не говорю о том, что теперь вы должны следовать за каким-то человеком или за какой-то церковью. Не об этом идет речь. Eu estou falando de fazer o melhor negócio do mundo, entregar a vida para o Deus vivo chamado Jesus Cristo de Nazaré. Я говорю вам о самом лучшем соглашении, которое существует на данный момент в мире, это отдать свою жизнь Господу Иисусу Христу. E se você fez isso, fique preparado, porque grandes coisas vão acontecer na sua vida a partir desta noite de domingo. Если вы согласны, и если вы произнесли эти слова с верой, то ожидайте, что с этого воскресенья начнутся изменения, чудеса в вашей жизни. Feche seus olhos só mais uma vez. Закройте, пожалуйста, глаза еще раз. Eu vou fazer uma oração por vocês agora. Я хочу помолиться за вас сейчас. Senhor, em nome de Jesus, Господь, во имя Иисуса Христа, aqui estão homens e mulheres que entregaram as suas vidas para o Senhor nesta noite. здесь находятся мужчины и женщины, которые в этот вечер отдали свои жизни для Тебя. Em nome de Jesus, que tudo se faça novo na vida de cada uma dessas pessoas. Во имя Иисуса Христа я прошу, чтобы все новое началось в их жизнях. Se alguém está participando desta reunião com depressão, seja curado da depressão em nome de Jesus. Если у кого-то здесь из присутствующих есть депрессия, да будет он исцелен от депрессии во имя Иисуса Христа. Se há problemas de ordem financeira, traga agora a prosperidade, a criatividade para novos negócios em nome de Jesus. А если у кого-то есть финансовые проблемы, Господь, излей процветание, излей креативность, новые идеи во имя Иисуса Христа. Eu declaro grandes negócios na vida de todas essas pessoas que participam desse jantar online em nome de Jesus. Я провозглашаю большие сделки, крупные сделки для всех бизнесменов, кто присутствует сегодня на этом ужине во имя Иисуса Христа. E se tem alguém doente, que haja cura instantânea nesse momento em nome de Jesus. И если здесь у кого-то какая-то болезнь, я прямо сейчас провозглашаю исцеление всякой болезни во имя Иисуса Христа. E vento impetuoso do Espírito Santo assopra agora em cada mente. И Дух Святой, дуй, пожалуйста, сейчас в каждого твою жизнь. Traga o avivamento e a confirmação de Jesus Cristo de Nazaré como um caminho ilimitado na vida de cada uma dessas pessoas. É o que eu te peço em nome de Jesus. И Дух Святой, я прошу, оживи каждого, и дай поверить, что Иисус Христос, Он безлимитный, у Него нет лимита ни в чем во имя Иисуса. Para que se multipliquem os testemunhos da grandeza de Jesus Cristo de Nazaré em toda a Rússia e em todo o mundo. Чтобы все эти свидетельства, Господь, о Твоих чудесах, которые будут происходить в России, в любой стране, были во славу Твою, Господь. Amém. Аминь. Agora você vai entender algo, Сейчас вы кое-что поймете. que os problemas pelos quais você passa, eles também têm uma razão. Muitas vezes nós queremos fugir dos problemas, mas eles muitas vezes são a resposta para a nossa vida.
Nós precisamos aprender com eles. На самом деле проблемы, которые появляются в нашей жизни, это не просто так. Они появляются, чтобы мы чему-то научились, чтобы мы получили ответы. A solução não está em fugir dos problemas. Решение — это не бежать от проблем. A solução está em ver a manifestação de Jesus Cristo de Nazaré no meio deles, no pior momento. Решение этого — это как будет Иисус прославляться через эти проблемы, как Он будет все решать. Portanto, descanse. E Deus te abençoe. Muito obrigado pela oportunidade. Поэтому Господь всегда говорит, что найдите покой во мне, да, будьте спокойны, веруйте. Спасибо быть сегодня здесь, за эту возможность говорить. Grande prazer falar com vocês. Espero em algum momento poder também saborear uma janta russa, um jantar russo, mas fico muito honrado de estar aqui nesta reunião. Спасибо большое, и я надеюсь, что еще у нас будет возможность по-настоящему поесть хороший rусский ужин e поговорить. Спасибо, друзья. Eu já pude participar em Kiev, na Ucrânia, né? Já fui pertinho, então logo a gente retorna às atividades presenciais. Да, у меня уже была возможность поучаствовать в настоящем таком ужине в Киеве, Украина, уже ближе к России, так что на пути. Spasibo большое, доктор Rogério. Просто потрясающая история. Rogério, muito obrigada. É uma história espetacular mesmo, sem palavras. Я верю, что пандемия заканчивается, и мы приглашаем в Россию на ужин. Nós acreditamos que a pandemia está quase a acabar e, claro, é nosso convidado aqui no jantar real. И у нас уже есть вот такие же встречи в Беларуси. Nós fazemos este tipo de jantares online agora, mas também na Bielorrússia. O Yakov está aqui, assim, também representante destes jantares. И с нами Средняя Азия. Мы тоже там имеем такие встречи, поэтому мы приглашаем поехать по всем этим странам. E também temos agora também jantares destes na Ásia, a Ásia Central. Quero dizer que quando vem cá tem que fazer uma rota. Excelente, faço questão, podem contar comigo. Да, мне будет очень приятно. Да, обязательно. Записывайте меня. Все, договорились. Друзья, как здорово, что мы сегодня можем соединиться из абсолютно разных стран. Средняя Азия, Белоруссия, Россия, Украина, Бразилия, Дубай. И я хочу просто поблагодарить нашего спикера. И вы знаете, самое главное, когда я слушал, я понял, что здесь есть люди, которые переживали такую же судьбу, как доктор Rogério, у которых была обида на их родителей, у которых была депрессия, у которых было тяжелое детство, у которых были неисцелимые болезни. Я просто хочу сказать, что это не просто так. Я вот на этих встречах уже нахожусь порядка 20 лет, и я уже просто знал, что всегда сюда приходят люди, у которых есть ответ, и спикер несет ответ. Но я хотел сказать, что сегодня у нас необычная встреча, потому что здесь есть люди, которые пришли нам просто из интернета, просто по рекламе первый раз. Вот этот уважаемый господин доктор Rogério из Бразилии пришел сегодня, чтобы рассказать свою историю и чтобы познакомить вас с той личностью, которая радикально изменила вашу жизнь с Иисусом Христом и сняла весь груз проблем с ваших плеч. Поэтому хочу вас поздравить. Ваша жизнь началась с чистого листа прямо сегодня. Я вас поздравляю. Вы знаете, что все здесь люди, которые собрались, то в том числе ради вас, чтобы рассказать эту историю. Бог хотел благословить всех присутствующих и нашел своего человека в Brasília e pressão ao canal. Deus quer abençoar toda a gente e ele encontrou a pessoa certa no Brasil para falar a todos nós. Eis-me aqui. Как Бог говорит, я здесь, используй меня, да, как слове написано Божье. Я хочу сказать, что, друзья, что у нас каждое воскресенье в 6 часов проходят такие потрясающие встречи. У нас спикеры со всех стран мира. Из России, из Беларуси, из Украины, из Средней Азии, из Бразилии, из Германии, из Португалии, отовсюду. И если вы хотите попасть на наши следующие встречи, я прямо сейчас высылаю ссылочку на WhatsApp-чат, вы можете зарегистрироваться, и вам придет ссылочка на следующую встречу.
Вот прямо с описанием спикера мы пришлем вам информацию, кто будет у нас в следующее воскресенье. Для того, чтобы сегодня провести такую встречу, сегодня работает целая команда. Целая команда, наверное, из скольких? 3 или 4 стран. Поэтому я здесь не являюсь главным лицом, а наша команда сообщества деловых людей христиан представляет. Это не структура, в которой есть директор и подчиненный. У каждого своя бизнес, своя работа. Мы просто все согласились и делаем одно дело бесплатно. И я хотел сегодня сказать вам, мы очень будем рады пригласить вас. Те, кто сегодня первый раз, или может быть не первый раз, и вы хотите включиться в это видение, вы хотите устраивать такие встречи, вы хотите приглашать спикеров, вы хотите заниматься модерацией. Не нужно обладать специальными знаниями. Мы всему научим, как быть модератором, как быть спикером, как быть ведущим. Ну что же, и на этом, друзья мои, я хотел поблагодарить всех, особенно нашего дорогого спикера, доктора Роджерио, пожелать ему процветания, здоровья e счастья. Rogério, estamos a terminar e queríamos também agradecer mais uma vez pelo seu tempo, pela esta atenção, pelo carinho e estamos também a abençoá-lo e o Alexei agora que também quer orar por si com um agradecimento. И написано, что слово, благословение обогащает и печали не приносит. Поэтому, когда мы от всего сердца благословим Роджерио, его жизнь будет подниматься выше и дальше. Porque quando abençoamos do coração aberto, as suas bênçãos só vão crescer e a prosperidade também. Давайте коротко от сердца помолимся. Дорогой Иисус Христос, Querido Jesus Cristo, благодарим Тебя за нашего друга и брата. Obrigado pelo nosso amigo e nosso irmão Rogério. По своему могуществу благослови его обильно. Abençoa muito. За его сердце, за его труд во всех сферах его жизни. Pelo trabalho que ele faz para ti, abençoa, por favor, todas as esferas da vida dele. И мы благословляем его во имя Иисуса Христа, и его жизнь будет процветать. E abençoamos em nome de Jesus Cristo e proclamamos que ele vai ser próspero em tudo. Amém. Супер! Все, друзья мои. Спасибо всем, друзья. Я вас всех обнимаю, люблю. Мы ждем вас в следующее воскресенье в 6 часов. У нас будет новый удивительный спикер. Яна, большое вам спасибо. Вы лучший переводчик с португальского, которого я знаю. 100%. Obrigada, Rogério, mais uma vez. E pronto, e aqui o especial ainda encontra-se no próximo domingo. Sim. Obrigada. Beijinhos para o Brasil. Deus abençoe vocês, em nome de Jesus. Роджерио, мы благословляем. Яна, Bye, спасибо. bye. Всем остальным, друзья, спасибо. Успехов. До следующего воскресенья. Ждем вас. Не пропускайте нашу информацию. У нас каждое воскресенье удивительные новые спикеры. С Богом. Удачи.